Всем приветики! Вот. Решила около дома. Вот сейчас я переехала, живу вот в этом доме, около Невы, на 14 этаже. Вот у нас круглый дом. И прямо на берегу Невы. Вид моего дома с балкона 14 этажа. Дом у нас высокий, 24 этажа, он полукруглый, новый, только вот недавно построился. И, как видите, красивый вид, город, река Нева, мост вдалеке Володарский видно. Я люблю картошечку пекаренную, вот решила попекать рядом с домом прямо. То мне писали мои подписчики, что я давно не выпускаю видео новые, пропало. Вот. Что-то никак времени не хватало, да с переездом, да настроения не было. Чарлик подбирает. А что у нас Чарличек там подбирает? Чарличек. Деревья у нас еще вот как раз распускаются. И все люди решили у нас на шашлычки. Вот парни. И Чарлунтик там у меня сидит. Так как я говорила, что я шашлыки не ем, мясо не ем, вегетарианец, всегда так я картошечку пекаю. Наконец, хоть у нас какое сегодня число? 18 мая. И только потеплело чуть-чуть, а то была зима. Свежая картошечка. Можно потанцевать? Да, Чарлик? Чарлик, твое место там сидеть. Чарлик у нас тоже вегетарианец, картошку пекаренную ест.
Знаете, как я обожаю эту картошку пекаренную. Это вот мое любимое блюдо. Это вот вспоминаешь свое детство, вот как постоянно в детстве пекарил картошку около дома, в лесу, на речке. И вот наслаждение вот ее чистить, иногда даже с кожурой кушать и вспоминать детство. И... Так что мое любимое блюдо – печеная картошка. Двенадцатый час ночи, а вот по Неве пароходы, теплоходы плавают, люди развлекаются, катаются. Так интересно наблюдать. Начинаются у нас уже белые ночи. Видите, небо какое светлое. Так приятно сидеть на берегу Невы, пекарить картошку, сидеть у костра, о чем-то мечтать. Это какой-то, по-моему, грузовой катер едет, непонятный. Это тоже такой интересный. Мне нравится, вот после как пароходов, теплоходов, лодок, такие остаются волны, как и на море.